здорово! Сегодня с вами Кирилл Койсов. И сегодня мы будем разжигать костер, который называется шалашик. Сейчас я буду его делать. Берем дрова и складываем их вот так вот в шалаш. Тут нам надо несколько дровишек. Сейчас все будет. Вот у меня. Вот я еще принес дров. Сейчас я буду складывать их. Вот так. Да. Сейчас повторим все это дело. Заново. Это мое первое видео, так что дизлайки, пожалуйста, не ставьте. Так, почти вот сложили наш шалашик. Ну, вот такой у нас получился костерок, вид костра. Сейчас я его зажгу. Разжигать буду я его елками. Сейчас я продолжу розжиг этого костра. Я набрал картона. И сейчас я его подожгу. Если вы заметили, я надеюсь, что... Вот сейчас разгорится наш костерок, и я покажу. Вот костер разжегся, вот костер разгорелся, и у меня получилось сделать костер шалашик. Всем пока.